Итак, для чего же запасное колесо крепят сюда, на переднюю стенку кузова, и почему оно так устроено? Смотрите, здесь есть поворотный механизм наверху, который вы видите, для того, чтобы колесо весом 100 килограмм не надо было поднимать руками. Здесь также обустраивается специальная лебедка. Вот такая прекрасная лебедка, которая позволяет с помощью механизма спустить колесо, повернуть и спокойно устанавливать. Вот так все просто.